Друзья, всем привет! Время 7:45. Заезжаю в Новосибирск. Опять на Опеле. Заеду сегодня в фит-сервис, посмотрю, что там с моей машиной делают. Ну, вроде как по нашей недельной переписке с менеджером, не с менеджером, с этим, с приемщиком, с парнем, вроде бы как уже разобрали, все отдефектовали, уже должны закупать запчасти и начинать сборку. Ну вот, заеду, посмотрю. Если что-то будет интересное, подсниму. Ну что, ребятки, остановился в ленте. Немножко взял кофейку, хлеба. А вот она, моя тачка сегодняшняя. Красавец. Сейчас перекушу и поеду дальше. Ребята, я уже в Жуланке. Уже практически дома. Смотрите, как завалил Opel сумками. Вот это на задних сиденьях. Впереди еду один. Ну и палаточки. Вот. В общем, сейчас сяду, расскажу про машину. Ой, так. Музыку выключаем. Поехали. В общем, созвонились сегодня с менеджером. В общем, он сказал, что ТНВД нормально, турбина нормально. Интеркулер у меня, ну, надо новый, короче, что-то весь в масле, короче, весь какой-то, в общем, дырявый, плохой. По Новосибирску интеркулеров нету. Они заказали с Москвы. Что-то он там вместе с доставкой тоже что-то около 25, что ли, или 24. Ну так вот. В общем, забыл, на чем остановился. В общем, интеркулер, значит, новый. Форсунки. Форсунки все требуют замены. Якобы они должны держать там что-то около 120 очков или чего-то там. Они у меня до 90 все держат. И, грубо говоря, сказали, льют. Вот. Что-то там какие-то бумаги они прилагают, там что-то все прилагают. Каждая форсунка по 5,5, что ли. Свечи накала новые. Головка, что-то там то ли 40, что ли, тысяч. Короче, не китайская, не оригинальная, а какая-то германская, немецкая, сказали. Короче, не знаю, может, они там заливают в 3 короба. Ай, короче, итоговой суммы еще, конечно, нет, но приблизительно на 170 косарей материалов и работ уже есть. Что-то комплект прокладок там 15 или 16 тысяч. Там сальники, еще что-то такое. В общем, вот так. Я, в принципе, конечно, к этой сумме и был готов. Вот. Так что, ребята, дела вот такие. Ну что, сижу, сам ничего не делаю, да, там, сам не ремонтирую. Вот, отдал. Все, сейчас, говорят, гарантию дают. Вот сколько она проездила до этого, столько же, а то еще и больше проедет после этого. Вот. Ну, я не знаю, упоминал в прошлом видео или нет. Говорят, что следы ремонта видны, что не сильно давно двигатель делали. Ну еще и вкладыши все-таки это новые будут тоже менять. То говорили, вроде как блок не будут трогать. Но нет. Все-таки эти шатунные будут менять. Короче, надеюсь, они знают, что делают. И если они сделают, и я там хотя бы 2 года, то они будут заглядывать, я буду считать, что это удачный ремонт. Ну вот. Сегодня надо полтинник аванса перекинуть им. Вот такая, ребята, история. Буду держать в курсе. Хотел видос заснять побольше, как по городу мотаюсь. Ну, что интересного. Вот выехал, собрал посылки. В 5 утра выехал. Сейчас уже 10. Почти 10 вечера. Ну вот. Все, до следующего включения.